6 лет молодые профессионалы, будущие инженеры, монтеры, портнихи, сварщики со всей республики соревнуются за звание самого лучшего в своей компетенции. 15 площадок в 6 колледжах, 15 направлений и около 200 участников. Часть из них сейчас выходит на сцену со знаменами своих учебных заведений. 1, 2, 3. Региональный этап международного чемпионата рабочих профессий среди студентов колледжа и СУЗов WorldSkills открывает глава Ингушетии Юнусбек Евкуров. Те профессии, которые сегодня осваиваются в наших колледжах, они должны быть востребованы. Мы сейчас проводим довольно серьезную работу в рамках того, чтобы наши специалисты, и об этом было еще дано поручение, протокольное поручение председателя правительства России на правкомиссии, чтобы нашим ребятам, которые закончили именно такие колледжевые направления, давать возможность ездить в регионы, крупные компании, туда устраиваться. То есть это может быть левастовым методом, может быть другим способом. Плюс мы сейчас совместно с Министерством экономики Российской Федерации и с помощью Минкавказа планируем составить программу по снижению безработицы в Республике Ингушетия. И здесь тоже мы хотим создать площадки по интересам. Какие интересы и требования у молодежи. Олимпиада рабочих рук продолжается. Все команды в сборе. С правилами ознакомились. Время для начала борьбы. Сварочные технологии, автомеханика. На этой площадке студенты соревнуются в этих специальностях. Здесь нержавейка, алюминий и черный металл. Нам надо собрать 4 конструкции. Из черного металла 2 конструкции и по одной конструкции из алюминия и нержавейки. Какие точно, я пока не знаю. А вот в классе мобильных приложений и веб-дизайна лишь на первый взгляд ребята заняты монотонной работой за компьютером. Ведь сейчас они разрабатывают новые приложения для смартфонов. Как знать, возможно, кто-нибудь из них повторит успех Марка Цукерберга. Сейчас они выполняют задание разработку RESTful IP. Проще говоря, это интерфейс взаимодействия пользователя с сервером. То есть программисты, наверное, меня поймут. Уже задание, первый модуль идет к концу. Ко второму модулю, то есть после обеда у нас начнется второй модуль. Это разработка игры, браузерной мини-игры на языке JavaScript, используя jQuery и другие клиентские технологии. Международное движение WorldSkills зародилось еще в 50-х годах прошлого века. Но популярность приобрело только в наше время. Америка, Европа, Азия. На всех этих континентах в разных странах молодые профессионалы соревнуются между собой под эгидой WorldSkills. Россия присоединилась к чемпионату в 2012 году. И именно Ингушетия стала первым регионом страны, который подключился к международному движению. Чемпионат проводится на 6 площадках, это 6 колледжей. И 7-я площадка у нас технопарк, который мы создали. Там молодые изобретатели роботов, программисты будут соревноваться. У нас соревнуются вот на этой площадке 5 компетенций, то есть 5 профессий, такие как электромонтаж, сварка, туризм, веб-дизайн, разработка мобильных приложений. Ну, надеемся, в этом году нам повезет, мы займем первое на всероссийском и на международном чемпионате, который впервые будет проходить на территории Российской Федерации. Что касается трудоустройства, по большей части своей, да, мы отслеживаем трудоустройство наших выпускников, но и особо талантливые, так скажем, ученики, они еще во время практики находят своего работодателя. И мы знаем, что несмотря на то, что у нас большое количество услуг представляется, таких как электросварочные работы, допустим, что-то электричество, или даже вот как медицинская сестра, швея. То есть в любом случае, когда человек показывает свою квалификацию и профессионализм, у него находится свой клиент и свое рабочее место. А что касается поступления в колледжи, то, конечно, у нас почти 8 человек на место. У нас огромный наплыв абитуриентов каждый год в наши колледжи, которые у нас есть. Официальное закрытие и подведение итогов чемпионата состоится 1 марта. Победители регионального этапа попадут на всероссийский уровень. А далее самые лучшие из них выступят на международном чемпионате, который впервые пройдет в России, а именно в Казани. Амина Бокова, Майрбек Миржоев, Новости 24.